Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Собака шла, и она реально плакала и выла, как будто бы вот кого-то зовут. Ну, я шел, повторял джапу, я подумал на нее, глядя, здесь в Навадвипе даже собаки плачут по Господу Чайтанье, а я просто вот иду и не плачу. В Навадвипадхам Махатме говорится, что когда Джива Госвами заходил
Навадвипу, он буквально кричал Навадвип, и у него слезы лились из глаз, он падал без сознания, вставал. То есть такие чувства испытывал такой удивительный вайшнав. И это настроение, особенно здесь, как бы, в Джаганнатха-Пури, это место плача, где преданные могут поплакать в разлуке по Кришне. Если нету разлуки, то хотя бы можно плакать дайне о том, что почему же мое сердце так не отзывается вообще на то, что говорят ачарьи. Вот. Все здесь понимают, все здесь чувствуют. Почему я ничего не чувствую? Давайте вместе еще раз споем. Харе Кришна. Nitya, Nitya,